Вот два вереска. Я купила их в Пятерочке, вчера посадила. У меня здесь растут верески вот с белыми цветами, с красными. Хотелось какого-то другого цвета. Вот здесь не бело-розовое. Было свободное место вот под елочкой. Я посадила сюда два вереска. Сажают вереск осенью. Видно, с какими цветами кустик. Вот так он уходит под зиму. Весной цветочки обрезают. И вот за лето отрастают зеленые веточки, и осенью он цветет. Ему нужна кислая почва. Это может быть хвойный опад. Вот торф у меня здесь присыпано. Вот здесь рядом вереск другого цвета. У него яркая листва. Он у меня не цвел, но он как-то плохо вышел из земли. Вот не очень симпатичного вида. Вот такой небольшой хвойный уголок. И вереск